Всем привет, ребят, вы на моем канале Кашин. И я выпускаю это новое видео сам дома. Вот это у меня колеса дома есть. Вот какая резина. Чуть сбоку их подкрасил. Сейчас, правда, у нас зима, вон. Все белое. Бело-бело, сосулек полно. Вон телега стоит, горка, которую я сделал. Вон там и все другое. Вот тут просто тут рабочий стол, магнитола такая, кресло. Вот все другое. Папин гараж. Мы его... он открыт. Давайте сейчас сходим туда. Вот его машина. Сейчас в салоне покажу. Мне мотоблок плохо видно, ребята. Сейчас фары включим. Дальний свет сейчас. Подождите, ребят. Смотрите, ребят, сзади же всегда так не ярко горит. Сейчас я включу дальний свет сзади. Вот сейчас. Подождите. Вот, теперь вот как светит. Ярче.